Касым Кайсенов стал легендой при жизни. Герой-партизан Великой Отечественной войны, удостоенный множества наград, кавалер ордена Халыка Карманы, народный герой, лауреат международной премии имени Фадеева. Прославленный воин в мирное время стал известнейшим казахстанским писателем. На его произведениях росли и мужали мальчишки послевоенных поколений. Родился Касым Кайсенов 3 апреля 18 года в ауле Асубулак Уланского района Восточно-Казахстанской области. Его отец Кайса и мать Бижамал были обычными тружениками. Из 13 рожденных детей вырастили 8. В 1934 году, после окончания неполной средней школы, Касым поступил в технику в городе Усть-Каменогорске, который закончил, и в 1939 году был направлен в военно-разведывательную школу, которую окончил в 1941 году. В ноябре 1941 года был направлен в штаб Юго-Западного фронта. По специальному заданию его перебросили на оккупированную врагом украинскую территорию. Здесь Касым Кайсенов руководил 3-м отрядом партизанского соединения имени Чапаева. Невероятными были его подвиги. Наиболее яркий – захват Букринского плацдарма, освобождение из концлагеря Белая Таня свыше 700 политических заключенных, форсирование Днепра. В концлагере Белая Таня находились около 700 пленных. Немцы при отходе собирались всех уничтожить. Подступы были заминированы. Партизанский отряд Васи, так называли Касыма, освободил пленных. Этот подвиг Касыма Кайсенова описан в книгах министра обороны СССР Гречко «Через Карпаты», генерала Лавриненко «Возвращение в небо», военного историка Анатолия Уткина «Атака восточной полосы» и в других произведениях. Возможно, Касым Вася так и остался бы после победы со своими украинскими соратниками-партизанами. Но 1 января 1945 года поэт Джумагали Саин, находясь в Украине, случайно встретил Касыма и забрал в Алматы. Вскоре началась мирная жизнь, полная человеческих радостей. Касым Ага работал в Союзе писателей, был замдиректора бюро пропаганды. Касым Кайсенов через Джумагали Саина познакомился с Аманжоловым, Ергалиевым, Алимбаевым и другими писателями-фронтовиками. По совету друзей Касым начал писать про партизанскую жизнь. Ветеран войны стал основоположником темы партизанской войны в казахской литературе. Своим наставником на писательском поприще он называл Мукана Иманжанова. Касым Кайсенов – автор почти 30 книг. В 1954 году вышла в свет его первая книга «Юные партизаны». Это летопись войны, которую он видел своими глазами, рассказанная художественным языком. В 1957 году Кайсенов стал членом Союза писателей Казахстана. Его книги «Илько Ветряк», «Переяславские партизаны», «Из когтей смерти», «Мальчик в тылу врага», «На Днепре» переведены на русский язык. В этот период, когда еще не зажили раны войны, произведения писателя, реалистично описывающего героизм отцов и труд матерей, находили путь к сердцу читателя. Книги Касыма Ага были чрезвычайно популярны. 9 мая 1995 года указом президента Республики Казахстан Назарбаева Касым Кайсенов был награжден орденом Халыка Карманы, самой высокой наградой в стране, а также орденами Богдана Хмельницкого, Отечественной войны первой степени и другими. Касым Кайсенов покинул мир после продолжительной болезни 30 декабря 2006 года на 89 году жизни. Память о славном защитнике Родины увековечена в Казахстане. Его имя с 2011 года носит поселок Молодежный, административный центр Уланского района. Появилась улица его имени в городе Усть-Каменогорске. Там же установлен памятник партизану. В 2013 году вышел фильм режиссера Белоразовича «Без права на выбор. Касым». Внуки Кайсенова создали сайт Кайсенов.kz. Касым Кайсенов говорил: «Я воевал за Родину, и за это мне не нужны никакие награды, кроме уважения и любви моего народа». Он и был любимцем народа, его гордостью.